Всем привет, дорогие друзья, с вами я Мистер Хома, и мы будем играть в игру Танки Онлайн. Танки Онлайн. И давайте начнем. На сервере я только зашел, он два раза умер, и ничего, ну, не убил. Так, это уже вторая серия по счету. Здесь первая. Интернет будет прилагаться к этому видео, ну, столько оно не Да уж. Да уж. Я умер пять раз. Уйду, младший человек. О, я хотел! Он Почему мне так же стоп? А -а -а. Та -да, -а. да, когда танк не прокачан... я думаю, тут делать нечего. Что за... Я же его почти убил. Так, надеюсь, меня хорошо слышно. В первой серии, когда я снимал, у меня микрофон слишком был. Некачественный. Много шумов дает. много шума. но скоро эти шумы устранятся, поскольку у меня будет новый микрофон, да, так что я уже, как бы, ищу модельку, какую бы себе прикупить, ну, я не буду, конечно, микрофон покупать, там, супер-пупер студийный на да, 25 тысяч, ну, нет, конечно, я пока начинаю шумоскопить, я знаю, что всем людям хочется хорошо хочется. Вот. Ну, вот ну, так вот. Все. Все. Три. Два. Один. Все. Опа. Последнее место. Да. Этот мир реально жесток. Не в одну я решил, что я не буду, да, Я не хочу. Это долго Естественно, народ, вас бесит люди, которые чокают? Естественно, есть, честно, мне так Так что да, это просто вопрос. Кстати, народ, если вам нравится эта и игра, и вы хотите поиграть со мной, то прошу заезжать

Да. Первое место. Два раза у конечно. Это уже не так уж хорошо. Поэтому нужно. почему я это сделал? А? вообще не могу никак не попасть. Давай выезжаем Пока. Давай, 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 давай. Вот разом. Последнее место. Читак. Читак. На первом месте читак. Странно. Я почему-то посмотрел на этот танк, и не вспомнилось одно видео. Очень старое. Про мальчика. Повар говорит повару. Не-не-не. Оно не такое уж смешное, но так вот. Не знаю. Ничего смешного в этом не нахожу.

Да, э, технология Ну я думаю в этой игру вообще не понимаю есть чита нету ну, вот, мне даже не интересно вот, с читание даже вообще не понимаю в чем смысл играть с читание это помнит вот у меня что стало я вот могу прокачать свою пушку но А вас, наверное, снимает сейчас Северю По северам Ну, не по северам, а по северам вот Мини-игры Мотыгами Ну, я вообще плохо в этом конечно Не знаю, как они это сейчас все называются Но тоже люблю там поиграть Ой, я вот. Так что мой, я буду. Забивать. Забивать. Я убьм. Эээ. Вот я могу. Да, Паша. Надо заказать новую аватарку в группу. Какую в нибудь новогоднюю. Шапочки. Ni, И шапочки. И... Слушайте, народ, вы хотели бы увидеть какие-нибудь переводы? Вот сколько более знаменитых на нашем канале. Я бы хотел бы. Не, правда вот если бы нам бы как-нибудь удалось бы позвать, допустим, э, ну, не знаю даже, каких-нибудь таких вот интересных подспойщиков, более знаменитых, чем... Э, ну, было бы, конечно, интересно. Да. Да, ну, я думаю, ну вот, мы пригласим первого нашего гостя, Куда построим портал. Два было смешные хотспои. Ну, да. ну почему я? Там вон еще один. О, давай его. Я, я походу не договорились, друг друга не убивать. Рабынь.

я думаю, все, давайте попробуем. Да-да. Шесть минут еще. Интересно, сколько я уже снимаю? Вот я почему-то все время забываю посмотреть время перед съемкой. Я в первый раз я думаю, что я не забыл. Я все равно, конечно, иду. Да, не 17 человек убил. Mm -hmm. Ну, народ, ну, ну, вот закончим мы на том, доеду я до стены. И так, если вы здесь впервые подпишитесь на мой канал, ставьте лайки. Mm -hmm. Думаю, все, пока. Судя нас никто не убивает. Я бы до стены и...